касаются трех основных направлений. Первое – это то, что касается изменения объема финансирования по трем годам – 2016, 2017 и 2018 годы. Значит, в целом должен сказать, что объемы финансирования программы составляют на все года 143 миллиарда 133 миллиона 596 тысяч рублей. По изменению по 2016 году это увеличение объема программы в 2016 году на 1 миллиард 72 миллиона 725 тысяч рублей. В первую очередь это увеличение связано с увеличением объема средств федерального бюджета 654 миллиона, это по Министерству строительства, там 632 миллиона на строительство новых зданий дошкольных образовательных организаций. Кроме того, увеличение на 21 миллион, если из крупных позиций, Министерства образования за счет федеральных средств. Это мероприятие по гранту, который мы выиграли, Министерство образования и науки Российской Федерации, 13, почти 14 миллионов, и мероприятия по формированию условий для обеспечения беспрепятственного доступа инвалидов и других мобильных групп, маломобильных групп населения к приоритетным для них объектам и услугам. Кроме того, увеличение вот в этой сумме, увеличение объема средств областного бюджета на 294 миллиона рублей. В части здесь касается и строительства новых зданий дошкольных образовательных организаций по Минстрою, поскольку вопросы софинансирования и вопросы, связанные с содержанием, уменьшением субвенций 65 миллионов в связи с уточнением численности детей до 1 сентября. По 2017 году в основном эта сумма связана с увеличением объема на 431 миллион за счет увеличения объема средств областного бюджета в сумме на 300 миллионов рублей по Минстрою на строительство новых зданий и увеличение объема средств местных бюджетов в сумме 130 миллионов рублей на софинансирование питания детей из многодетных и малоимущих семей. По 2018 году сумма 105 миллионов, это касается 25 миллионов Минстроя и увеличение объема средств местных бюджетов на 130 миллионов рублей на софинансирование питания из многодетных и малоимущих семей. Кроме того, вторая позиция, которая связана с изменениями в государственной программе, это изменение индикаторов, приведение их в соответствии с дорожной картой федеральной, в соответствии с соглашением, которое мы заключили с Министерством образования России, науки Российской Федерации. Это индикаторы, связанные с созданием новых мест в общеобразовательных организациях, по пул индикаторов по доле детей-инвалидов, которые охвачены разными формами обучения. И, кроме того, мы корректируем значение целевых показателей, приводим в соответствие с требованиями дорожной карты и в соответствии с постановлением правительства Российской Федерации по обучению детей в первую смену в общей численности, соответственно, сколько у нас педагогических работников прошли аттестацию, ну, приводим полностью в соответствие. И третья позиция, связанная с изменением в программе, это приложение в большей степени касается, это изменение порядков, внесение изменений, в том числе по замечаниям контрольно-счетной палаты, это по порядку определения объема бюджетных ассигнований на софинансирование мероприятий ФЦПРО на 16-20 годы, это порядок предоставления иных межбюджетных трансфертов и субсидий, методика распределения субсидий из областного бюджета местным бюджетом реализации программ выявления одаренных детей. В целом мы максимально внесли уточнения в программу на основании полученных ранее предложений Минэкономразвития Новосибирской области и контрольно-счетной палаты. По замечаниям, которая была представлена в справке Комитета по культуре, образованию, науке, спорту и молодежной политике, это же замечание у нас было со стороны контрольно-счетной палаты. У нас объем финансирования программы на 2016 год, предусмотренный проектом, меньше объема финансирования программы, утвержденного законом, на 35 тысяч рублей. Значит, основная причина, и, в общем-то, мы это объясняем тем, что данное расхождение объясняется внесением уточнений в сводную бюджетную роспись именно без внесения изменений в закон на этом этапе в случае исполнения судебных актов. И это расхождение будет устранено при внесении изменений в закон о бюджете на ближайшей сессии законодательного собрания. И второе замечание, то, что касалось расхождений в таблице 3 проекта плана реализации мероприятий, итоговая сумма по программе и
не соответствовал объему указанного в паспорте проекта, мы это данное расхождение устранили в ходе согласования проекта программы. Прошу поддержать. До декабря мы принимаем по программу по строительству общеобразовательных учреждений. Здесь понятно, что мы увеличим объем. Если у нас четкое понимание на сегодняшний день по федеральному финансированию строительства новых школ, по основному на ближайшие годы, или все-таки мы как бы по федеральному бюджету еще будем до конца не понимаем. Значит, что касается 2017 года, то сегодня мы, вот буквально на прошлой неделе селектор проводил новый министр Ольга Юрьевна, значит, и от нас запросили, от региона, предложение по 2017 году, избыточный перечень, какие бы объекты мы могли построить в 2017 году. Вот все, что от нас запросили. Никаких сегодня цифр с точки зрения объемов. И то, что касается условий, потому что вы помните, что по условиям, действующим сегодня, и мы предложение за подписью губернатора направляли на имя и представителя правительства, условия сегодня таковы, вот действующие, что мы должны бюджетом региона показать полную сметную стоимость. Наше было предложение показывать от сметной стоимости 30% те средства, которые мы по условиям, собственно говоря, и направим из средств регионального и местного бюджета на строительство. Поэтому мы работаем в очень тесном режиме взаимодействия с дирекцией 2025, которая занимается строительством. Но пока, поверьте, вот, так сказать, каких-то конкретных ориентиров нет. Но мы отработали с городом вместе по всем объектам, которые, потому что там есть требования по наличию проектно-сметной документации и включению в реестр Минстроя Российской Федерации. То есть там требования жесткие, поэтому есть понимание со стороны и города, мы отрабатываем, там документы они представляют, потому что те объекты, которые сегодня заявлялись, там нужно менять титул, ну, там, по 155-82. Но тем не менее процесс идет, мы работаем. Школы в Горном Тогучинского района 121 миллион. А в бюджете, мы посмотрели, там написано реконструкция незавершенного строительства объекта школы номер 5 Татарский 150 миллионов и специальная коррекционная школа-интернат в Куйбышеве 25 миллионов. Какие школы будут строиться? Значит, вот из того перечня, который вы сказали, школа-интернат 37-я, это подтверждает город, она по плану идет. Это сдача объекта к 1 сентября 2017 года. Значит, что касается Горного, проектно-сметная документация согласована уже с Минстроем Российской Федерации. И там не очень сложный сам по себе вот проект, но тем не менее мы включили Горный в 2017 год, если, так сказать, вот 121 миллион, это что это? На 2017 год или на 2016 год? Так, я сейчас не готов сказать, по какому году. Это перечень, который у вас есть, вы дали нам перечень, там написано, то, что школа на 2016 год. Ну, окончательная мы сдача... вас попросили дать нам перечень объектов, которые будут заложены в 2016 году. Вот он как раз в этом списке. Да, он будет в 2017 году сдан. То есть, если мы включаем федеральную программу, то есть там есть уже нулевой цикл строительства. И то, что касается объектов, вы назвали Татарск. Татарск, Куйбышев. Да, Куйбышев. Там по Куйбышеву это очередь строительства спортивного зала, точнее там не спортивного, а плавательного бассейна. Вот он незавершенный, этот долгострой уже давно, хотя учреждение само функционирует. И то, что касается Татарска, там на самом деле тоже долгострой. Сейчас вот Минстрой занимается проведением экспертизы, потому что практически после проведения экспертизы, видимо, уже много лет стоит, видимо, придется сносить и, так сказать, но в проектах, в плане это есть. Ну, то есть в этом году ничего не будет делать? В этом году нет. Это то есть вот эти 150 миллионов, которые заложены в Татарске, не осваиваться не будут? Я вот не готов сказать, здесь больше, наверное, Минстрой скажет относительно по вот этих 150 миллионов. Но то, что мы в этом году, действительно эти объекты не будут сданы, совершенно точно. Вопрос еще.
Сергей Александрович, ну и в части программы еще вот в который раз контрольно-счетная палата отмечает, что ни в действующей редакции госпрограммы, ни в представленных изменениях госпрограммы не учтены предложения, сделанные палатой в части разработки проекта закона области о наделении муниципальных образований государственными полномочиями по обеспечению льготного питания обучающихся из многодетных и малоимущих семей, представление для его исполнения субвенций все-таки, а не субсидий. Вот отметить хочется, что социальная поддержка все-таки этих категорий граждан в настоящее время не относится к вопросам местного значения. Льготное питание обучающихся из многодетных и малоимущих семей предусмотрено областным законом, является полномочиями все-таки органов госвласти. Вот когда все-таки будет закон такой внесен, вот, и когда то есть, город начнет субвенции получать, вот как сейчас ситуация? Спасибо. Что касается, да, действительно, мы работаем над этим вопросом. 81-е постановление определяет именно категорию питания, категорию детей, точнее, на льготных условиях. Значит, на сегодняшний день из бюджета региона на питание детей категории малоимущих многодетных выделяется порядка 276 миллионов. Значит, норматив сегодня, вот из возможностей тех, так сказать, бюджетных средств, сегодня выделяется порядка 18 рублей, там, 40 копеек. Значит, участие муниципалитетов здесь разное, то есть оно не исключается. Есть муниципалитеты, скажем, как город Новосибирск, он выделяет порядка, по-моему, 40 рублей для этой категории. Есть муниципалитеты, которые выделяют порядка 5%. Кроме того, здесь и есть участие родительской платы. Ну, там, где родители, так сказать, вот, могут и участвовать. Поэтому мы давно над этой темой работаем, но сегодня, к сожалению, пока вот, если говорить чисто о субвенции, то достаточно сложно вот, в формате принятого бюджета сегодня обеспечивать полное питание в том объеме, который, исходя из того норматива, который есть. Мы в этом направлении работаем. Ну, два вопроса. Первый вопрос, это вот все-таки не увидела в программе, может, неправильно посмотрела, количество средств на материально-техническую вот базу, там, ремонт специальных коррекционных школ, чтобы на следующий год, какая сумма у нас все-таки фиксируется? Ну, в этом году 45 миллионов мы, депутаты, приняли. В следующем году мы пока формируем проект, предложение, надеемся, если вы нас поддержите, не меньше этого года. Как мы, собственно, и говорили, потому что мы сформировали предложение и много сделали в этом году. Благодаря. У меня еще один вопрос по целевому показателю, вот по новому, да? Вот доля детей-инвалидов в возрасте от 1,5 до 7 лет, охваченных дошкольным образованием в общей численности детей-инвалидов данного возраста. То есть получается от всех инвалидов, детей-инвалидов. Значит, к 2020 году это 100%. Я так понимаю, что если ребенок имеет сложное нарушение, не может посещать дошкольное учреждение, он каким-то образом все равно будет прикреплен к дошкольному образованию? Я на этот счет могу сказать, первые показатели, которые здесь обозначены, это все в соответствии с дорожной картой федерального уровня. То есть мы здесь как бы вот очень четко в этой логике. Что касается вот вашего вопроса, Татьяна Павловна, общее дошкольное образование является ступенью общего образования. Это означает, что если мы говорим о среднем полном общем образовании, что оно обязательно, то по сути вот вы действительно отвечаете на тот вопрос сами же, что в логике должны быть дети прикреплены в разных формах с дошкольным учреждением.